Я займаюся екскурсіями вже три года. Я закончила курси и і прийшла этому очень просто. Я просто люблю Київ. Це Юлія. Вона родом з Ізмаїла, що на Одещині, та в Києві знає кожен куточок. Дівчина вільно володіє українською, російською, англійською та вчить іврит. І за три роки роботи провела вже більше 700 екскурсій столицею. Я что екскурсовод рассказывает от избытка. Не от нужды, Что вот мне нужны деньги и я провожу экскурсию, а от того, что он просто переполнен, я начала проводить экскурсию, когда была революция. У меня было был переизбыток двориков, которые я нафоткала, о которых я начиталась и книжек, которые я накупила. Я хотела этим всем поделиться. Я не думала о деньгах вообще. Відповідальність перед туристами та собою. Головный обов'язок экскурсовода. А ще любов та захоплення своєю справою. Моя сверхзадача это заниматься любимым делом и чтобы мне прежде всего было интересно. Объясню, это не эгоизм. То есть я люблю вот такую метафору: вот когда в подъезде нет лампочки, я вкручиваю ее прежде всего над своей квартирой, чтобы когда я выходила из лифта, у меня был свет. Но когда я провожу лампочку себе, еще две соседние квартиры освещаются. Точно так же и мне. Если я буду заботиться о том, чтобы влюбить в город людей, изначально я не буду э, понимать, зачем мне это, или вот лично мне, как Юле, то получится так, что я просто обслуживаю, делаю вот такой сервис, просто отчитываю текст. Большинство клиентов Юлии иноземцы. Туристы они выбагливи, тож девчина разработала несколько необычных маршрутов. В топ-5 входит один самый интересный музей, в котором 50-60 раз люди падают в обморок в год, в среднем. И это Национальный музей медицины Украины. Вы сейчас видите перед собой тематический интерьер. Это операционная медицинского факультета. Вы видите операцию, которую делают профессор Караваев и Пирогов. Причем все восстановлено до мельчайших подробностей. Очень жутковато. Обратите внимание, что они без перчаток, без бахил, без халатов делают голыми руками операцию. И а, видно даже капельки пота на лбу у доктора. Поэтому, если вы придете в музей, если вы особо впечатлительные, возьмите с собой шатырь, чтобы не упасть в обморок та окрім моторошних скульптур у музеї багато вражаючих експонатів, тож є на що подивитись. Музеи в столице десятка. Та Юлия нарекает, не все они развиваются для своих відвідувачів. Потому что, когда тебе не рады в музее, когда не рады твоему ребенку в музее, который просто ребенок, и у него нормально в жизни радоваться, смеяться, громко кричать и что-то потрогать. Когда это запрещено, когда рядом с экспонатом, понятно, которому 11, 11 века не стоит какой-то муляж, который можно потрогать, ну так нужно развиваться, нужно не свои правила за них держаться годами, и запрещать людям жить, а нужно под них меняться. И вот тот, кто меняется, тот, кто меняет сервис, тот процветает. У Фейсбуте Юлию читают понад 15 тысяч людей. А с она ВД властный канал на YouTube. В интернет девичья выкладывает видео из своих экскурсий для тех, кто интересуется столицею и хочет открыть усий и тайны. Я не призываю любить профессию экскурсовода и почему-то ее уважать больше, чем профессию учителя. С чего вдруг? Да? Экскурсовод может знать намного меньше информации, чем учитель истории на самом деле. Главное то, как он это подает. Поэтому я призываю вас обращаться обратить внимание на ребят, которые с немного больше интересом рассказывают о том городе, в котором они живут, и прийти к ним на экскурсию.